Воу-воу-воу-воу. Станция под конец дня начала как-то херово бросать. Естественно, не могло обойтись без хуйни. И, короче, у нас перестал работать силомат. Изоленты у нас, естественно, нету. Придется обычным скотчем заматывать. Работает. И вот так каждый день какая-то херня случается. Ой, бля. Для тех, кто не в курсе, что это за провод такой, первый раз такое случается, что фильтр порвало. Походу, это вот все, что мы сегодня заштукатурим. Игрушку надо будет в ремонт отдавать. А я говорил, что у нас каждый день хуйня какая-то случается. Ремонт стоил где-то около $1000.